Окей, видимо, там что-то. Друзья, здрасте. Идет у нас с вами трансляция? Дайте знать, пожалуйста. Я вышел абсолютно сегодня вовремя. Так. Минуточку на проверку. Все идет. Все идет. Ну и хорошо. Здравствуйте, друзья. Мы с вами в прямом эфире. Представляете, как это здорово. Вот технология. Сколько нас людей? 12 людей, а 15 уже поставили лайки. То есть 3 у нас с Марса, видимо, это делают. Спасибо вам за поддержку, за то, что вы смотрите мой канал. Продолжайте смотреть, скоро будет очень интересно, потому что буквально послезавтра я уезжаю в Армению, и послезавтра, через 2 дня, 3-го дня вперед мы начнем священно действовать с группой, которая там собирается. Некоторые уже там. Вадим и Ольга Пестун, привет, вы наверняка сейчас здесь, дайте знать. Напишите, кто уже еще там приехал. Вот. А после Армении я отправлюсь в Италию, и там будем писать. Вы, кстати, можете присоединиться еще и туда, и сюда, и в Армению, и в Италию, потому что я помню так. Вот вы представляете, художники, какой народ? Мы же легкие на подъем. Как-то Батон мне звонил в 3 часа ночи, по-моему. Поехали на академичку. Я говорю, хорошо, давай. Через час буду у тебя. Представляете, в 4 часа ночи он подъезжает. То есть у меня этюдник, краски. Должно быть всегда все готово. О, Чернослив, привет. Пришла Чернослив чесаться здесь. У нее завелись блохи, мы ей капнули на холку вчера. Сегодня еще пока чешется. Чернослив, она приходит к людям, потому что ждет помощи от нас. Здесь нельзя махать хвостом. Здесь чаи, сахары. Так вот, в 4 часа ночи мы выезжаем. Ну, ехать до академички, сейчас дорога хорошая, тогда еще не было. Ну, часа 4, наверное, все-таки ехать, может, даже больше, потому что 300 километров, Вышний Волочок. Зима, и с утра уже начинаем работать. Я к чему говорю, что мы народ легкий на подъем, так что собирайтесь, послезавтра вылетаете, и через 2 дня, 3-го дня вперед, мы начинаем работать. 6 дней класса в Армении. 6. Так, что у нас там с вопросами? Юлечка нам помогает, как обычно. Да, приветствую всех. Людмила спрашивает, Слава, в Москве или Подмосковье проводите ли вы мастер-классы 1- или 2-дневные? В Москве провожу иногда в мастерской просто, как она называется, студия «Кувшин». Там были как-то заняты дни последнее время. И давайте так, сейчас вот эти классы я проведу, приеду, и мы назначим, ну, скорее всего, на зиму, на январь. Я уже обещал на январь академичку, это обычно бывает, ну, в середине января, ближе к февралю. Там очень хорошо. Зимой. Вот, кстати, поехали на академичку. А в Кувшине можно провести класс по портрету, фигуре, натюрморту, наброскам. Давайте так, давайте вы напишите, вот если вас еще нет в Телеграме, то заведитесь, пожалуйста, там, заведитесь в Телеграме, и давайте я там устрою опрос, какой класс провести, что народ больше всего хочет, портрет, натюрморт, ну и так далее. Давайте сделаем опрос в Телеграме, поэтому, если вы еще там вас нет, то приходите, пожалуйста, туда. Я ссылку могу оставить в описании к этому видео, ну, завтра вы ее увидите. И тогда мы решим на тему класса в Москве. А пока маленькое объявление. Уже известно, что с 12 числа
октября по 5 ноября будет выставка в арт-пространстве «Коробка». Я туда уже отвез работы. Там выставка скомпонована. Приедут очень хорошие художники, так что приходите в любом случае на меня и на них посмотреть. И себя показать. А вот открытие я сообщу попозже. Написано, что с 12-го выставка. Может, и 12-го будет открытие, я пока не знаю. Но на эту тему я еще вам дам сообщение. Так, что еще? У нас есть там что-нибудь еще? Пока нет. Пока нет. Ну, нет, так и нет. Тогда завершаем эфир. Чего уже? Все, мы проговорили главное. Так, ну, давайте так. Вот есть вопросы, которые... Дилшот Худаяров. Вы пока там собираетесь с мыслями. Я понимаю, что сейчас трудно их собрать в конце дня. Но, тем не менее, задавайте вопрос. Худаяров. Как писать картину на старом холсте, если на масле? Холст нужно натереть шлифовкой? Шлифовкой или как? Шлифовка у него есть. Шлифовка хорошо. Нормально. Шлифовкой, сбор машины прям по нему пройти. Потому что если там написано плотно, и мазки такие уже крепкие, и ничем не возьмешь. Я один раз пытался сковырнуть, там ножом, до дырки. Пришлось с той стороны реставрировать. Так что шлифовкой. Если шлифовки нет, у большинства ее нету, берете зубчик чеснока. Берете зубчик чеснока, где он? Да вот он. И прям по холсту аккурат натирать. Зубчика хватает на метровую картину. Так что не разоритесь. Натираете. Что происходит? Это природный материал, чеснок. Вот он. Вы замечали, когда его берешь, вот, например, режешь чеснок в салатик. Кстати, скоро буду салаты вам готовить. Я знаю один рецепт, мне Лена Ушакова научила. Лена, ты здесь? Вот. Пока не буду говорить. Чеснок вы режете, он же до рук липнет. Это вот липкость, это естественный, такой клей, который помогает сцепливать слой, который на картине, и будущий, который вы будете класть. Прочистили чесноком, даже шлифовкой не надо. И можно писать. Если у вас вдруг голодный год, чеснока нет, нет. Пошукайте, найдите какой-нибудь лак. Он же домарный, он же пихтовый. Да любой лак просто. Можно чуть-чуть добавить туда растворителя и вместе с растворителем, с лаком протереть губкой или ватным диском, в конце концов. Что там, есть еще чуть? Да. Вот уже люди начали задавать вопросы, а то я хотел уже завершать. Мотивар спрашивает, как справляться со сглазом и злой энергией завидующих людей? Замечаю, что когда злые люди завидуют, у меня будто высасывают энергию, теряю силы и вдохновение. Аж в шар бросила. Так, не понимаю. Выпить надо за их здоровье, за тех, кто пользуется этой глупостью. Они не понимают, глупые люди, что бумеранг уже запущен, если они запустили вот эту всякую мстительность через каких-то бабок, колдуней. Они кидают бумеранг, он же по ним и шарахнет. С удесятеренной силой. Поэтому я очень не советую. А вам как быть, да? Как, Юля, быть, скажи? Не переживать, не замечать этого. Этого достаточно? Я думаю, просто эти люди не понимают, что они делают. Поэтому нужно к ним относиться как, к людям, которые не ведают, что творят, да? К болящим. А если забирают, вот они не знают, что они делают, но они, тем не менее, человеку плохо. Что тогда? Что ему-то делать, когда ему плохо? Что ему делать? Горькую пить. Расслабиться. Чтобы не терять силы, надо быть в силе. Надо, значит, ставить какие-то защиты.
не обращать внимания, сделать свой фундамент больше. Фундамент, что это такое? Фундамент, который под ногами. Силу больше наращивать свою. В зал ходить спорт. Поэтому каждый день я хожу в спортзал. Чем больше силы, ну просто вас не прошибешь никаким кирпичом, никакой этой самой злой вот этой вот энергии. У вас просто сил тогда в переизбытке. Хватает, чтобы обнять какого-то там гаденыша, который там замыслил какую-то там гадость, иголки втыкает в куклу. Ну, вас больше. И потом, чем вы более любящий, тем просто не затронет эти посылы гнусные, они просто мимо пройдут, им не за что будет зацепиться, потому что вы любите в том числе и их, которые всю эту глупость делают. Ну, давай дальше. Есть что-нибудь? Да, Иван спрашивает. На одной из ваших картин я насчитал 12 зеленых тонов. Это Гурзуф, столик с цветами. Справа 2 дерева, забор железный и море вдалеке. Как эти тона зеленые собрать в одной картине? Это гениальный вопрос. Они же у нас останутся, вопрос. Так, 12 тонов. Человек со счетами. А в счетах же только 10 катушков вот этих вот кнопочек. А может, на следующий, да? С калькулятором считал. Как зовут? Иван. Иван. 12 зеленых тонов. Зеленые тона самые сложные в живописи почему-то. Коровин так считал. Да все, мне кажется, считают так. Почему-то зеленые сложные. Почему? Не знаю. 2 чего-то еще там, 2, цифра 2 была. Да, 2. Я уже забыл. Гурзуф и столик со цветами, справа 2 дерева. Это виноград. Подожди, столик с цветами. Как называется картина, Иван? Сейчас мы наберем Гурзуф, чтобы всем было видно. А то... Так, с цветами. Так, натюрморт, наверное, этот, а? Кстати, очень удобно. Мы сейчас прям сразу по делу будем с вами работать. Не просто так, ля-ля. Так. Нет, не так. Гурзуф. Надо набрать. Ну и чего? Не то. Там еще дворик такой был. Не знаю, не получается у меня так быстро найти эту картинку. Вы, если название напишите, то я быстро найду. А так не получается. Ну ладно. Что там еще, Юля, напомни, пока ты еще напомнишь, я, может, найду. Ну, это Гурзуф там, где... Ну, в дворике, где Бату там дворике, да. все время. Зеленый забор. Да. И что, как? Ну, как эти тона зеленые собрать в одной картине? То есть, если как там разделить? Справа 2 дерева, забор железный, море, 12 Да разделить. зеленых тонов. Зеленые краски, они же разные зеленые. Есть ФЦ, есть там окись хрома или какая-нибудь еще. Если даже вообще зеленый не использовать, можно смешивать ультрамарин плюс желтый ультрамарин плюс охру, черную плюс желтую, такие плюс охру. Там такие отношения получаются разные. А если есть зеленые краски, так тем более. Разные зеленые. В зеленые включены наверняка холодные, там, я помню, стена. Там очень интересные цветовые, близкие и по тону отношения, и по цвету тонкие. Но вы, видимо, об этом спрашиваете. Ну, щуриться надо. Прищуришься и видишь разницу всегда. Так что смотреть, ну, как вам сказать, немного, ну, не фокусироваться вот в эту точку. Ух, какой зеленый цвет. А смотреть целиком на вот весь пейзаж, который вы охватываете взглядом. И тогда... Даже вот все удивляются, что живопись – это боком. Вот я смотрю как бы сюда, а краем глаза я вижу этот монитор. Ну, у вас там, да? Вас не вижу, монитор. И также здесь вы можете смотреть как будто бы в другую сторону, а периферийным зрением замечать всю картину целиком. Так проще. Ну, короче говоря, нужно научиться смотреть в расфокусе. Один художник американский, он своим студентам сказал, что у меня перед вами громадное преимущество. Он модель писал там в шляпе, я помню. Все удивились, какое. Он говорит, я плохо вижу.
Ну, без очков лучше можно писать. Или смотри, если вы вдруг хорошо видите, то просто в расфокусе, как будто вы смотрите сквозь. Ну, этот дворик, этот объект. Тогда сознанием собираете вот эту разницу между тональными и цветовыми отношениями. Ну, наверное, так. Если это бесконечная тема, вот тон, лучше всего на практике этим заниматься. Поэтому-то классы важны, вот эти вот, ну, живые, или уроки мои. Там я конкретно говорю, вот смотрите, вот это и это, вот разница это и это. И мы четко сразу прописываем вот эту разницу. Ты видишь это? Вижу. А почему не делаешь? Начинает месить. Подходишь через час опять. Ты видишь, что это? Вижу. Почему не получается? Понимаете, вот 2 тона не получается. Это сложно. Но дорогу осилит идущий. Надо просто этим заниматься. Поэтому приезжайте послезавтра. А через 2 дня на 3 начнем работать. Ну, чего там? Да. Михаил Зарецкий пишет, спрашивает. Зарецкий – это же рама. Да. Это же со шнурками рама. Мы же ее показывали, Михаил. Пишу луну ночную без масла. Друзья, на чистом подожди. разбавителе. Михаил Зарецкий делает рамы со шнурками, с кожаными. Михаил, для тебя пиар. Это уникальные рамы. Обращайтесь к нему. Ваши картины будут выглядеть просто так, как ни у кого не выглядит. Да. Пишу луну ночную без масла, на чистом разбавителе. Но это уже стихи. Пишу луну ночную без масла. На чистом разбавителе. Прям ямб пошел. На чистом разбавителе. Насколько туды. сложно вам? Туды. Насколько сложно вам? Так не сложно. Фешин считал, что это преступление писать вот жиденько. Представляете? Только кисточки мыть. Остальное маслом, ну, красками. Более того, он может быть, я просто древний человек, и у меня есть древние краски. Еще со времен древности, еще мамонты ходили под стол. И эти краски, правда, они вот, я могу показать. Не, ну честно, я вот прям микрофон все подтяну. Да вот. У меня целый ящик этих красок. Сейчас покажу. Пусть все видят. О! Они еще... Да им я не знаю, сколько лет. 100 лет им. Вот смотрите. О, юма. Вот она вся такая некрасивая, но она живая. Вот я нажимаю, живая. Так вот, поскольку я их знаю, я их выдавливал. О, живые все вообще абсолютно. Знаете, с какого года? Зрение плохое. Юля, можешь разглядеть, с какого года здесь? Так вот, выдавливаешь их, и масло вытекает. Много льняного масла в этой краске. И я подразумеваю, что Фешин выдавливал... Может быть, технологии раньше были такие. Выдавливал просто их на, ну, я не знаю, на картонку. Масло растекалось, и пигмент оставался более чистым. Ничего не видно? 82-й. 82-й год. Вы представляете? То есть масло льняного не жалели. Промышленность работала хорошо. Льняная, вот эта маслянистая, маслобойня. Так вот. И я сбился, что там, он говорит, на растворителе. На чистом разбавителе. На чистом растворителе вообще никаких проблем. Кисточки мойте, а остальное просто краской и все. Ну, первые слои я прописываю жиденько, вместе с разбавителем можно. Закладка таких, да, первых отношений. Ну, какой-то такой подмалевок. Он немножко подхватывается. Можно туда, если вы на обычном грунте, добавлять домарный лак. Она будет немножечко так схватываться, и уже вторым слоем будет легче писать, не будет смешиваться с предыдущим. Ну, проблем никакой нет. Я не знаю, ответил ли я на вопрос. Если что, напишите еще. Просто я не использую тройники, двойники, только чистый растворитель, разбавитель. Ну, там, без запаха, например. Или Валберис. О! Я помню, Борис Морковкин присылал ссылку. Если что, Борис Морковкин, пришлите, пожалуйста, на Телеграм ссылку. Да или в Телеграме найдемся на растворитель литровый.
Эх, дело пошло. Сейчас принесу. А пока Слава приносит, я хотела бы еще вот добавить, если можно, Слава, да, Мотивару, который спрашивал по поводу сглаза и злой энергии завидующих людей. Давай. Я бы хотела сказать, что Мотивар – это человек, который все-таки находится в силе, потому что люди, которые завидуют, это значит, они видят в вас силу. О. Если человек не в силе, ему завидовать не будут. Конечно. Значит, вы сильный человек, а отныне, значит, с этого дня и с этого момента вы должны понимать, что вы солнце для других людей, которые вам завидуют, и вы не должны терять силы и энергию. Вы должны просто как солнышко светить им и помогать. Поэтому будьте выше этого. То есть я предлагаю вам быть выше Спасибо, Юлечка, всех отлично. этих Супер. зависти и злости. Отлично. Значит, друзья, по-моему, вот эта бутылка, которую Борис Марковкин советовал, Борис, если что, напиши тогда нам, это или не это. Вот. И мы ее заказывали на Озоне. Она стоит недорого. Нормальный такой терпентин, или как, что он тут называется, непонятно. О, какими-то буквами заморскими написано. Но, в общем, в Телеграме я могу поискать эту штуку, и я же ее заказывал, и вам тогда сообщить в Телеграме. Ну, что там еще, Юлечка? Да, Людмила спрашивает, расскажите за ретушный лак. Если он используется редко, то со временем он портится или нет? Его свойства теряются? Купила его год назад. Это Юля. Мы были в Индии, она коровку гладит в Ришикеше. Какой год? 2000, наверное. 2001. Да. Так, за ретушный лак рассказываю. Видимо, из Ростовской области человек, да? Подтвердите. Там говорят в автобусе, я ехал в автобус, держишься за эту штуку, и вдруг, я стоя держусь в автобусе, и вдруг вопрос такой, вы встаете? И первый раз у меня был шок. То есть я стою, вопрос, вы встаете? А они там, в Ростове, говорят, что это значит, вы выходите на остановке, вы встаете. Ну так вот, за ретушный лак там тоже так говорят. Не о ретушном лаке, а за. Очень классно. Еще они говорят стуло. Не стул, а стуло. Дай стуло сюда. Классный русский язык. Так, да нормально, ничего с ним не будет. Он вонючий, зараза, и я с ним как-то не очень дружу, с этим ретушным лаком. Ну, сильно вонючий, прям на улицу надо выходить, чтобы покрыть. Но, в принципе, это лучшее средство, насколько я знаю, для того, чтобы между слоями. То есть вы прописали, через 2-3 месяца решили, что я наделал, мне нужно все еще подправить. Лучше протереть вот этим ретушным лаком. Тогда будет сцепление. Но я так думаю, если уж его нет, реставраторы, подтвердите. Я думаю, любым лаком в растирочку можно с растворителем немножечко протереть, и все. Главное, что происходит, что нужно избавиться от жира. Ну, понятно, что не средством для мытья туалетов, унитазов пользоваться. Лучше, это же профессиональное средство все-таки, ретушный лак. Но он, предупреждаю, очень токсичный. Что-нибудь еще? Да, Арти Таня спрашивает, как написать белый фарфор на белом фоне? Сегодня поставила такой натюрморт и не справляюсь. Да вот же вам ответ. Вот смотрите, это же белое, да, и тут белое. Разный тон, разное свечение вот этого и этого. И еще что-нибудь белое, еще другое. Но вот эти вот другие, хорошо, вот. О. Между ними всеми есть, и, естественно, вот это ангел, Корсак подарила. Значит, крылья. Между ними всеми есть небольшая разница. По среднему тону не обращайте внимания вот на эти тени пока. Закладывайте по средним тонам все ваши объекты, которые у вас в натюрморте есть. Ну и все. А потом уже начинайте отрабатывать тень, например. Хорошо, тень. А что здесь за тень? Откуда она вообще взялась? Язве ее. Туда ее вкачать. Допустим, Миша, это твой планшет. Допустим,
у вас... Вот смотрите, я добавляю просто вот. Но она же, видите же, она же окрашивается розовым цветом, вот эта тень. Видите? Окрашивается слегка. То есть даже здесь зеленый окрас. То есть все, что вокруг, влияет. Замечайте вот эти окрасы. Может, драпировка какая-то висит, аккурат, цвета какого-нибудь не слишком чистого. Смотрите влияние, какое от нее, от этой драпировки исходит. Поначалу сложно, если замечать. Смотрите боком вот так вот на все это. Заметите сразу. Ну, правда. Так что наша задача замечать. Собственно, на классах все классы посвящены тому, что я не учу писать как, потому что у всех свой стиль. А видеть, замечать. Вот выискивать эту разницу вот между этим и этим. Белое на белом, да. Очень хорошая задача. То есть заложили основные массы, а по теням смотрите, какие влияния происходят. Обращайте внимание на блики. Если вдруг белое с бликом, как чайник, череп, например, там, потный, цвет блика, откуда он? Лампа. А какая лампа? Она холодная или теплая? Стало быть, если она теплая, значит теплый свет, плюс этот еще теплый. Краска одна и другая. А если он холодный, значит холод, плюс этот теплый, который вы заложили до этого. Ну, вот такая история. Да, Юля. Лариса спрашивает, чем, Слава, по-твоему, отличается художник от рисовальщика? Рисовальщик – это условное понятие. Вообще рисовать и писать – это просто договорняк между художниками, чтобы отличать графиков от живописцев. То есть те, кто пишет там маслом, красками, это живопись, письмо, пишут. Они просто договорились, чтобы не путаться. А рисовать – это рисунок, графика, уголь, карандаш и все такое, тушь, перо. То есть рисовальщик – это тот, кто умеет рисовать. Надо, значит, что-то показать. А у меня сплошная, что тут? Балетные. О. Нет, это... Нет? Наброски же есть где-то у меня тут. Ну, вы пока там сочиняете еще что-нибудь. Наброски, например, карандашом. О. Вот это у нас с вами рисунок. Графика. Вот это человек, который рисует карандашом, там, углем, рисовальщик. Хороший рисовальщик Фешин, потому что рисунок у него хороший, точный. А все остальное живописное, это уже из области живописи. Да. Игорь спрашивает, скажите, Слава, покрываете ли вы итоговые картины лаком? Если да, то каким? Очень редко, практически не покрываю, реставраторы советуют покрывать. Но я так много пишу, что мне просто некогда этим заниматься, и тем более, что в основном все работы на тянущем грунте. Он хорошо связывает красочный слой, масло, да, остатки масла льняного впитываются в этот грунт, и пигмент работает. И очень хорошая еще идея с этим тянущим грунтом из-за того, что не бликуют картины. Вы с любой точки можете рассмотреть. Я помню, недавно пришел в Эрмитаж Рембрандта снимать. Я не мог снять «Возвращение блудного сына». Оно так повешено, это «Возвращение», что с одной стороны, то есть отражается дверь, напротив двери свет на нее, с другой стороны окно. И вот ходишь как чумовой, везде блики, все бликует. Невозможно снять, для вас показать эту работу. Если вы посмотрите, у меня есть там, значит, этот ролик из Эрмитажа о Рембрандте, и включая его импрессионистов. Как я там хожу и мучаюсь, показываю вам то так, с разных сторон. Так что, помимо того, что писать удобно, еще плюс эффект такой, что вы смотрите, когда живем картины Фешина, первое впечатление как так. Такой чистый цвет, ничего не бликует, с любой точки ты подходишь, не надо никуда в сторону уходить, чтобы посмотреть так боком.
Сфотографировать вообще обычно невозможно такие работы. А у него все нормально. И ничего не сыпется. Ну, правда, реставраторы говорят, что некоторые работы были с нарушениями написаны, но это у всех так. Это частое явление. Да, Юлечка, есть еще? Да, Скип спрашивает, пробовали ли вы работать цветной тушью на холсте, имея в виду кистью, а не пером? Очень хочу попробовать. Нет, не пробовал никогда. Кисточки у меня есть такие вот каллиграфические, цветной тушью на холсте. Нет, не могу ничего сказать. Нет никаких рекомендаций. Так что, извините, некомпетентен. Светлана Зворыкина спрашивает. Света, привет. Как Рисовать раз, пока не будем. Достаточно просто поговорим. ну, она о другом. Как раз пришла из зала. Слава, как стать хорошим Света. колористом? Че, колорист? Колористом. Света, ты умничка мой, хороший. Твои картины всегда гармоничные по цвету, настоящие шедевры. Посоветуй упражнения. Может, есть секрет какой? Света, ты делаешь достаточно упражнений. И много работаешь, и успехи видны. Какой секрет? Выставляться, Света. Выставляйся. Про упражнения в зале, может быть? Не, подожди, она же про упражнения. Она пришла из зала, Ну, спрашивает. Может, есть секрет какой? Посоветуй упражнения. подожди, про в зале упражнения или про Ну, про она колорист? спрашивает, как раз пришла из зала. Слава, как Света, стать хорошим колористом? Колористом упражнения это, а не то, что в зале. Да, В я зале она подумала, знает, что- что делать. Может, есть секрет? На беговой дорожке там 40 минут. Каждый день я 40 минут хожу, ну, немного. Одна девушка там 1,5 часа ходит. И причем, ну, я в горочку. И причем она в горочку и бегает. И я пока что до часа еще не дотянул. Так, колористом. Ты знаешь, да я не знаю, простые сюжеты. Ты же живешь в Муроме, по-моему, да? Напиши, правильно я помню? Там же вообще чудесная красота, никак до тебя не доеду. Так ты выходишь просто, и один и тот же мотив ты можешь писать и писать. Сейчас осень. Находить разные решения одного и того же мотива. Вот не надо дергаться, я то напишу, то, чтобы там, я не знаю что, продать. Да нет. Я думаю, у тебя такой задачи нет, ты хочешь мастером стать. А мастер, вот ты просто встал на точку и шуруешь. Ну как это, впитываешь вот этот мотив, он же меняется еще, тем более, и там, утро, день, вечер. И ты из него вытягиваешь, ну, опять же, Клод Мане, ну, 40, по-моему, 7 или 45 этих самых в Руане соборов он писал. 40, большие, они огромные, они метровые. С одной точки, с одной. Я был в Руане, у меня есть даже работа, и не одна там мы писали. Класс там был. И, конечно, это фантастическое впечатление от этого собора. Но вот, значит, его что-то привлекло. Ну, свет, конечно, который падает всегда на это кружевное здание. Те, кто был, знают, о чем говорю. Невесомое такое удивительное здание, Руанский собор. И, ну, есть тебе что там писать в твоем Муроме? Муроме она написала, Муроме? Пока не описал. Пиши. Про занятия как раз тогда говорили. Спорт. Да, конечно, про живопись спросила. Про живопись. Ну так не надо бесконечные сюжеты искать, что тоже можно, да? Но главное, что извлекать из одного сюжета вот эссенцию различные варианты решений. И сам этот поиск, само вот это движение, оно подскажет. Ты же сделал это решение, да? Ты же не можешь повториться. А причем мы так устроены, что ты начинаешь писать и автоматически повторяешься. А ты себя... Не надо большие форматы. А ты себя ловишь, что, о, я повторяюсь, я должна новое решение сочинить. Цветовое. На основе тональных отношений цветовое решение. Ну, попробуй так. Да, она написала, что она в Муроме. В Муроме. Приеду. Надо там класс сделать. Да, прекрасный город. Эвергрин спрашивает, если я только что учусь рисовать и хочу на нарисованной только что картиной сразу рисовать другую, что делать с холстом? Перевернуть. Как снимать краску? Надо ли покрыть чем-то? Ну, а когда вы написали-то предыдущий? Только что?
Если только что, так мастихином счистили и пишите. Если какое-то время назад просто перевернули его, чтобы не мешал сюжет предыдущий. И это самое любимое занятие художников, там, студентов, писать на холстах, ну, на которых что-то есть. Это самое любимое. Не знаю почему. Потому что просвечивают вот эти вот слои, начинает такая живопись возникает. А раз так, если это самое любимое, значит, это можно делать искусственно. Я сейчас вот еду, да, вот что, у меня осталась на палитре краска, третий выход из портера. Вот, осталась краска. И что я с ней насочинял? Просто осталась краска у меня на этой самой, на палитре. Я ее на мастихин и просто его чик размазал. Это живая краска. Это просто, ну как, имприматура любого цвета. Я 100 раз уже об этом говорил. Любого. Здесь такая. По ней я буду потом писать. Считать, что это картина, по которой я пишу, значит, новую картину. И на меня это никак не влияет, то, что я тут намазюкал. Это будет кое-где просвечивать, объединять тем самым то, что, ну, новая живопись. Вот такая история. Так что пользуйтесь этим приемом. Старая картина – это самое замечательное. Мы 36 минут в эфире, так что еще, ну, 40-45 минут обычно. Да, Fightful спрашивает, по какому принципу меняется колорит в картине? У вас прекрасные глицинии с кипарисами на заставке, но что-то мне подсказывает, что в реальности там было много зелени, а вот у вас синева. О, вот уже хороший вопрос интересный. Глициния. Глициния у меня несколько. Пейзаж, масло. Смотрите. Значит, вот это было. На заставке, вот эту имейте в виду? Вот эту, которая глициния? Да, это семиис. Я ее писал несколько раз. Значит, смотрите. Естественно, кипарисы зеленые. Ну, там, глициния такого там цвета, да. Для меня что важно? Тональные связи. И здесь холодная гамма. Я беру эти зеленые кипарисы в тоне. Я же вижу, какой тон. Но не зеленым, а ультрамарином. Ну, за основу. И иду от ультрамарина, ну, там, к горе холодной, да. Смотрю, какое небо. Тепловатое там уже перед закатом. К нему беру это пятно, к этому это. То есть в этой холодной гамме эта работа построена. Теперь смотрим другую работу. Так, куда она делась? Другую. Она называется... ну вот смотрите, вот этот этюд я писал, будучи там, с натуры. А ту работу, которую до этого показывал, она писалась в мастерской. Но это не единственное. Я несколько раз ее писал, эту глицинию. И там был еще теплый вариант. То есть намеренно, наоборот, это поиск. Ты стоишь в этом семиизе и думаешь, ну, я же создаю... Вот, смотрите, еще вариант. Я же создаю впечатление того, что есть. Ну да, понятно, что там зеленый кипарис. Но я же ищу... Вот то, о чем я Свете Зворыкиной сейчас говорил, что с этого места не сходя, найдены несколько решений. Ищите эти решения. Вот они перед вами. Это же тоже решение. Вот это. Смотрите, холодное, но это же решение. Сейчас эта работа будет на выставке в коробке, которая вот импрессионизму посвящена. Это же решение. Тут все очень близко. Ну, цвет, понятно. Из одного цвета все состоит, да? Так, это опять не последнее. И есть еще. Так, на букву Г, А, Б, В, Г, Д. Ну, глициния, вот это, например, написано в Черногории. Тут такая, тут все вполне понятное, да, гамма. Теплый
теплый этот самый асфальт на нем. Когда берете тени, смотрите, чтобы вот это общее пятно никуда там, я не знаю, не сквозило нигде. Но, кстати, смотрите, чтобы вот это тоже не попадало. Здесь есть некоторые неприятности, но не мешает. Смотрите, что самое светлое. Ну, в данном случае были блики, значит, небо темнее. Цвет этот и тон, и цвет, и тон неба тоже разница. Ищите разницу. Так, что-то еще хотел показать, та, которая у меня на кухне висит, большая. Как она называется? Сейчас важно это показать, потому что в тему. Да вот же она. Аромат глицинии, да? Она большая, тоже через холодную гамму. Это решение, это творческий поиск. В тоне вы все видите, собираете все в тоне, но через, ну, мне нравится через холод решать. Ну, зато как тепло работает благодаря этому холоду. Ну и все, по тону разобрали. Все тут, мне кажется, понятно. И свет светит, ну, сверху уже солнце светит, поэтому вот это активно, то есть по фактуре, а все остальное просто решено. Но я уже говорил, что секрет древних мастеров Возрождения, что в тенях решайте просто, смотрите, в тенях просто, ничего нету, а в цветах выпендриваетесь на всю Ивантьевскую, на всю мощь в цветах. Вот по этому принципу здесь решена и сама глициния в цветах и в тенях, смотрите, проще. Здесь вообще ничего нет. То есть мне нравится так вести работу, когда вот это ничего соседствует с нагрузкой, с информацией, с красотой фактуры, мазка и так далее. Ну, давай еще там пару вопросов, и уже у нас 42 минуты мы в эфире, друзья. Вы там это... Помечайтесь в журнале, но это очень важно. Более того, скажу, что вот Юле пришло письмо, значит, как там оно звучало, от Ютьюба, что как вы относитесь... Да, как вы относитесь к данному видео Вячеслава? И там нужно было выбрать просто, что прекрасно, мне это видео помогло. И если поставите там 5 звездочек, то тогда это будет большой удачей, и канал тогда продвинется дальше. Я очень вас прошу, друзья, ну я же просто так не буду просить. Ну там, если вам придет такое письмо... Даже не письмо, а это просто в YouTube появляется такая плашечка с твоим видео, и там просто нужно нажать. Ну, сделайте доброе дело. И будем тогда это самое праздновать. Ну, чего-то. Да, вот Файфул ответил, да, что спасибо, попробую сочинить отдельно теплое, отдельно холодное. Конечно. По ходу я тепло-холод негармонично смешиваю. А Сара спрашивает, как будто написано в белые ночи, а какое там время дня было? То есть... Да это же в мастерской было. Это в течение дня я «Белые ночи». Это просто сочиненная картина. Ту работу, там 2 работы я делал, это было вообще там дождь прошел и солнце заиграло, поэтому-то здесь вот эта игра света. А это в мастерской, это сочиненное. Поэтому, ну, день, днем, после обеда. Да. Екатерина спрашивает: Слава, восхищаюсь вашими работами. У меня такой вопрос. Как научиться переносить свои идеи на холст? Так много идей в голове, а сяду рисовать и ничего не могу вынести на холст. Надо с чего-то начать. Вы же не можете, например, наставили на стол, сейчас пойдем кушать, все сразу есть, не можете. А один парень, кстати, помнишь Женю? Он, не буду называть фамилию, он когда заходил, значит, вот эти муму, или как это еще называлось? Муму? И еще вторая была. Не, елки-палки. И он, значит, там можно только один раз было подойти с блюдье. Он брал самое большое блюдье и со всех тарелок накладывал так, что у него прям горка вот такая вот свисала. Все свисало. Очень много. Но зато один подход разрешался. А к чему это? Ну, к тому, что идей много в голове, а рисовать ничего не могу. Не надо все это накладывать в одну тарелку. Начните что-нибудь одно кушать. 250 грамм, маленький, вот, чуть-чуть.
Ну, конечно, вы можете положить в эту маленькую 250 грамм и ягодки, малинку, там что-то. Но не надо вот так вот. Я к тому, что взяли одну какую-то идею, ну и сделали ее. Вы же не можете сразу, я не знаю, и на коньках ехать, и на лыжах. Ну, разъедутся ноги. Сегодня веселый эфир. Ну, спасибо, друзья. Давайте мы будем завершать. Пожалуйста, значит, отметьтесь. Прошу вас, поставьте лайки, если вам нравится этот шабаш, это безумие. И я постараюсь, так, конечно, с Юлей мне удобно, она читает, а я так плохо вижу. Но вот сейчас в Армению поеду и постараюсь, значит, тоже оттуда вести репортаж. Ну, репортажи-то буду делать, и еще прямой эфир тоже забабахаем. Может быть, прямо вот с людьми, когда мы будем писать. Но я предупрежу. Так что счастливо. Огромное вам спасибо за вашу поддержку. Я в ней нуждаюсь. Ну, пока.